Всем привет, с вами Макс ЗП с очередной подсказкой. Смотрите, дорогие мои друзья. Chevrolet Aveo. Всю жизнь стучали колодки. И так стучали, что, короче, просто гремело в голове. Кто не понял до сих пор, что может так стучать, подсказываю. Вот. Суппорт. Засверливаем. Ставим такую скобу с плотной металлической проволоки. И все. Забываем. Но у меня уже давненько стоит, я вспомнил. Тут уже натерло, короче, этим. Притиралось в свое место. Все. С вами был Макс ЗП. Кому понравилось видео, ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Всем пока. И мирного неба над головой.